Рядом со мной специальная конструкция из арматуры и информационная табличка. Вот эта конструкция указывает точное местоположение кладки морской черепахи карета-карета. То есть вот там где-то на определенной глубине находятся уже отложенные яйца черепахи. Здесь нельзя ничего делать. Ни установить зонтик, ни разместить лежак. За этим очень серьезно следят, внимательно, да. Кстати, интересный факт. Две кладки яиц могут быть. Одна майская, и черепашата вылупляются в августе. Вторая кладка июльская, и молодое пополнение должно появиться здесь в октябре.